23 июня в Волжском состоялась конференция «Электроэнергетика региона. Финансовые и правовые инструменты повышения эффективности». Организаторами конференции при поддержке администрации Волгоградской области стали Волгоградское отделение Российского союза промышленников и предпринимателей РСПП, юридическая фирма «Вегас Лекс», «Лукойл Волгоградэнерго». Сегодня в правительстве Российской Федерации есть понимание, что рост цен на электро- и теплоэнергию для конечных потребителей, это и промышленные потребители, и население, он все-таки должен носить управляемый характер. И, к сожалению, по состоянию на сегодняшний день мы видим, что те целевые прогнозные значения, ориентиры, которые закладываются, которые учитываются при формировании бюджета, и в том числе при формировании бюджетов на уровне субъектов Федерации, они не соблюдаются. Задача нашей конференции – обсудить возможности повышения эффективности функционирования электроэнергетики в Волгоградской области с использованием различных существующих механизмов, в том числе возможности повышения энергетической эффективности, использования механизмов долгосрочного регулирования. Проблемы тарифного регулирования после реформы электроэнергетики, методическое регулирование «за» и «против», промышленное перевооружение и энергоэффективность, увеличение потребляемой мощности и присоединение новых объектов, получение электроэнергии напрямую от генерации, основные тенденции рынка электроэнергии от его основных игроков и от регуляторов, возможности и действенные способы реализации сделок по технологическому присоединению. Эти важнейшие вопросы электроэнергетики Поволжья обсуждали в острой полемике. И не мудрено, ведь участники конференции – представители разных отраслей, крупные потребители, директорский корпус промышленных предприятий региона и энергетические компании-производители энергии. Не остались в стороне от дискуссии и государственные органы, регулирующие отношения в сфере энергетики, представители администрации Волгоградской области, центральных аппаратов Федеральной службы по тарифам и Федеральной антимонопольной службы. Одна из самых горячих тем конференции – как защитить свои экономические интересы на рынке электроэнергии. Неадекватное формирование тарифов может привести к созданию одними предприятиями собственных генераций, и такая тенденция уже складывается, других поставить на грани рентабельности. В обоих случаях выпадающие доходы сетевые компании будут перераспределять на оставшихся потребителей. В конечном счете ситуация может стать тупиковой как для бизнеса, так и для власти. Участники диалога обсудили, как не допустить такую ситуацию при существующем нормативно-правовом режиме, а также возможные изменения нормативных актов. Участники конференции ясно дали понять, что Волгоградская область нуждается в целом комплексе мер в прозрачности тарифов, в устранении перекрестного субсидирования, в решении проблемы с альтернативной сетевой компанией в регионе и более активной позиции промышленных предприятий. В итоге радикально противоположные мнения экспертов вылились в конкретные решения по повышению эффективности электроэнергетики региона. Именно в конкретных практических действиях видят ценность конференции ее организаторы. На середину октября назначено заседание правления РСПП, где будут обсуждаться наиболее интересные предложения конференции. Представитель регионального отделения РСПП примет участие в работе экспертной группы, которая вырабатывает предложения по оптимизации системы энергоснабжения на федеральном уровне. По итогам конференции будет составлено обращение к губернатору. Представители Федеральной службы по тарифам и Федеральной антимонопольной службы заявили, что готовы внимательно рассматривать скопившиеся у промышленных потребителей вопросы. Сегодняшнее мероприятие проходит, на мой взгляд, очень живо и очень конструктивно. Радует, что сегодня удалось поговорить о конкретных мероприятиях, таких как представление заявлений в Волгоградоблэлектро Федеральную антимонопольную службу. Было принято сегодня решение о том, что члены РСПП по области будут принимать участие в формировании тарифов. Вот на наш взгляд, это и была основная идея данного мероприятия. Почему это важно? Мероприятие должно закончиться не какими-то пустыми словами, оно должно закончиться конкретными действиями. И наша компания очень надеется на то, что такие действия будут предприняты в самое ближайшее время. Эта конференция должна во многом повлиять на формирование решений, которые определят вектор развития энергетики на ближайшие годы.